упало, ну буквально вот ему надо на 5-7 Так, сантиметров. а тут получается, я и сезонник достал, то все равно часть золы и углей туда просыпется. Если вы уберете его, конечно. Ну, вот я его убрал, оно просыпалось, потом как Нет, вы через. сначала выгребаете все сюда. Ага. Это достается, вот колесник. Все. Тут это проблем нет. Так. Ну что, еще маленько дровишек прикинем, чтобы согреться. Потом те печку. Ну, куда денется, что? Сейчас все разгорится. Единственное, что голова дрова маленько стреляете. Да, вот у меня вопрос. Там куча документы, бумага, это все. Если одно газету топить, ну не топить, а просто жечь здесь. Что-то надо сидеть и подкидывать все время. Подкидывать. А конечно, ничего. Понятно. А какие дрова лучше? Лучше березовые. Березовые. Ну, надо. Но дёготь, да? Ну, это нет, это зимой, допустим, как березовые. А так вот, ну вот летом сухую осину. Осина. Сразу хорошо как бы отъедает. Сосна. Сосна самая худшая, что есть. Из дров, да. Очень много смолы, Смолы. очень много газов хороших даже, ну всего. Сосна. Ель, сосна. Ну ель еще куда не шло, там содержание смолы намного меньше, а в сосне там вообще кошмар. Лучше лиственные. Ясень. Ясень, тополь, береза, осина. Потом ягняк, вот эти вот хворосты. Да, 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 да.